Итак, Дорогие многосисечные массы мальчиков и девочек, как вы уже поняли, сегодняшний выпуск будет посвящен мужчинам 40 плюс 50 плюс 60 плюс, которые хотят девочек летом, а сил уже маловато. Поэтому сегодня мы поговорим о препаратах, 5 топовых препаратах, на наш взгляд, проверенные на практике, на наших подопечных и на нас, так как нам уже 40. Вот, которые, на наш взгляд, по некоторым причинам будут являться хорошим подспорьем в вашем тренировочном процессе летом. Итак, препарат номер 1 в нашем сегодняшнем коротком топе – это Примабалан. Про него ходит много разных спорных трений. Одни кричат, что он слабенький, другие кричат сильненький. Объясню, по каким критериям мы выбираем. Во-первых, это безопасность. Андрей со мной согласен? да. Мягкий, долгого очень действия, мягкий. хороший, с минимальным количеством побочки. То есть, поэтому мы его ставим на первое место. То есть доступен практически всем категориям. Молодым, возрастным, начинающим. По поводу дозировок. И даже женщинам в минимальных дозировках. Это как бы сегодня не эта тема. Ну, в общем, да, Андрей прав, даже женщинам, поэтому он на первом месте. Что касается дозировок и как принимать, это вообще отдельный выпуск, об этом мы сегодня говорить не будем, поэтому там, конечно же, каждый решает сам для себя. Препарат номер 2, это Винстрол. Опять же, препарат очень спорный, многие кричат сразу про убитые суставы, но, как всегда, дозировка и количество применения по срокам. Если, а это показывает именно опыт, конкретно вот моих подопечных, Андрея тоже, применять, ну, к примеру, пару ампул в неделю, 5-6 недель, то эффект именно человек подсыхает, с суставами 0 проблем. И это, опять же, это чистый препарат, один из самых чистых. Он быстро приходит, быстро уходит и хорошую мускулатуру как бы на лето вам обеспечивает. Я прав или я прав? Ты прав. Плюс под этот препарат надо, соответственно, соблюдать определенные нагрузки и вес. И ничего страшного с вами не случится. Но не путайте, он есть еще в таблетированной форме. Мы сейчас освещаем инъекционную. Совершенно верно. Поэтому да, то есть можно говорить много и мало, но у нас он именно по принципу своей безопасности и относительно нетоксичности достаточно он доступный по цене сейчас на рынке, поэтому он на втором месте. Если что, связки у меня севшие не от стероидов. Да. Третий препарат, и здесь у нас немножко будет их как бы несколько. Мы сюда в номер 3 внесли несколько препаратов, и какой из них главнее, какой не главнее, это будет зависеть уже конкретно у человека от того, с чем он будет его применять. Сюда мы поставили балденон и тестостерона энантат. Вот. Про тестостерон скажу. Многие, да, его кричат, что это основа, это база, да, но есть одно но. Как я уже убеждался на людях, перед тем, как применять тестостерон, даже если вам за 40, сдайте анализы, посмотрите, какой у вас собственный. Если он высокий, то есть риск как бы загнать свой в небытие. Если он низкий, соответственно, но тестостерон энантат, допустим, я пришел в последнем, и мои подопечные ставили его раз в 2 недели, чтобы создать тот самый фон, который благоприятно сказывается на ваше настроение, на ваше здоровье и так далее. О том, что кричат раз в неделю, вот если вы, как говорится, как мы сейчас обращаемся к группе здоровья и не хотите там каких-то заоблачных результатов, соревновательных или силовых, то в принципе раз в 2 недели, ну раз в 10 дней, но не чаще. Вам его хватит. Андрей, что добавишь? Это именно дозировочка действительно для улучшения собственного самочувствия и для Качество того, чтобы жизни. у вас было, да, качество жизни. Так как у нас он с годами уходит все вниз и вниз, это дозировка терапевтическая. Я с Костей полностью согласен, но у каждого свой организм, и каждый хочет в зеркале определенный результат. Поэтому раз в 2 недели или раз в 10 дней, кого не вставляет, раз в неделю. Но раз в неделю это табу. Ну это уже в принципе цель, когда действительно цели больше, чем просто поддержание формы или приобретение. Это уже как бы сугубо индивидуально. Но в целом раз в 10 дней, раз в 2 недели. И, ну опять же, тут кто? 3-е или 4-е место, сюда еще все-таки мы ставим балденон. Андрей, как никто другой, знаком с этим препаратом, тоже кричат про сгущение крови и такого прочего. Ну, давайте начнем с того, что нет безопасной химии. Химия, она и в Африке химия. Поэтому дальше вредность будет зависеть, естественно, от концентрации, то есть дозировок, и от количества применения по срокам. Поэтому
Зачем еще нужен Балденон 40+? Для улучшения работы суставчиков. 100%. На вот этой фоновой подушке из тестостерона, если вы ее все-таки делаете, да, плюс Примабалан, который обеспечивает мягкую, хорошую работу, 1-2 кубика в неделю Балденона в этом букете вам, в принципе, сыграет хорошую службу. И плюс, как Костя сказал, перед этим, когда вы сдадите анализы, посмотрите, сколько у вас гемоглобин, и для того, чтобы не бояться, вы покупаете кардиомагнил в дозировке 75, и в течение этого курса, этого препарата вы принимаете, и ваша кровь разжижается, и пьете 2,5-3 литра водички в день. И ничего не будет с вашей кровью и густотой плохого. И опять же, по токсичности препарат достаточно мягкий, достаточно чистый. Потому что он ветеринарный. А сегодня все-таки мы делаем акцент на безопасность препаратов. Почему мы говорим 40+, организм уже изношенный. Тогда же в принципе сейчас у 30+, ничего там даже за 40 и не говорим, 30+. Поэтому все эти препараты мы озвучиваем именно потому, что они достаточно безопасные. Ну, если так в кавычках можно про химию вообще говорить. Следующее. 5 номер. Здесь идут таблетированные все-таки препараты. Тут туринабол, оксандролон и мастерон. Тут сейчас, допустим, я поделюсь своим мнением, Андрей скажет свое. Турик я попробовал лично недавно. Я его брал вместо, грубо говоря, предтрена. Честно скажу. 1 колесо в день, максимум 2. Мелочь вроде, но работает классно. Настроение дает, как показывают анализы после, вреда 0. Но опять же, это было 3-4 недельки по 1-2 колеса в день. Андрюха, про оксандролон и мастерон можешь сравнить с туринаболом? Они вообще сравнимы между собой или не совсем? Ну, я считаю, что не совсем они сравнимы, потому что все-таки туринабол – это препарат, который направлен на достижение силовых результатов и массы. А оксандролон, он даст вам немножечко рельеф, он максимально безопасный из всех. А он безопаснее турика или нет? Безопаснее однозначно. Оксандролон безопаснее, да? Да, однозначно. Если брать одну таблетку того и одну таблетку того в день, например, оксандролон чище будет безопаснее, Чище, да, но он так не сработает. Вот. Но турик, я говорил, вместе с балденоном, да. То есть для суставов будет пользы давать больше, да? Оксандролон вместе с винстролом для рельефа будет больше, правильно? Да. А мастерон? Дозировка. Мастерон идет к оксандролону, он, если взять эти 3 препарата по загрязненности, оксандролон 1 место, мастерон 2, туринабол 3. У него принцип больше как у оксандролона, но он чуть-чуть грязнее, чем оксандролон, но чище, чем туринабол. В общем, что из этого выбрать, это вы уже опять же решаете сами по своим задачам. То есть мы призываем к тому, что в первую очередь надо поберечь суставы, восстановить их. Поэтому тут идет и прима хорошо в связках, и тестик, и тот же балденон. Это все используется для кайфовой жизни, для здоровья. Да, но в основном как бы, мы сейчас обращаемся не к тем людям, которые уже достигли результатов и грамотны, а именно для людей, которые не ставят у них цель, им не надо пожать сотку, им не надо набрать много мышечной массы, и тем более выйти на соревнования. Человек хочет хоть тренироваться в кайфе, изменить немножко свое тело, тем более на лето, неважно, 40 тебе, 45, 50, ты всегда хочешь выглядеть хорошо. Конечно. И вот именно он боится, комбинация из этих препаратов, да, вот можно себе составить курсик, но это уже отдельно каждому, там, поконсультируйтесь с тренером, с доктором, еще с кем-то. И можно, вот как мы считаем, из этих 5-6 препаратов сделать себе, как сказать, хорошее настроение на лето. Правильно, Андрей? Да, 100%. Все, на сим мы с вами прощаемся. Желаем вам хороших тренировочных летних месяцев, хороших результатов и хорошего настроения. И также благодарим Orange за предоставленную возможность. Донатьте. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И не бойтесь перейти на сторону дьявола. И до новых встреч.